Всем большой привет! Я очень рада, что вы заглянули ко мне на канал. И сегодняшнее видео я начинаю со своих утренних рутин. Вообще считаю, что рутины это такие шаблоны, просто основа основ, выполняя которые мы как раз в состоянии поддерживать чистоту и порядок в наших домах. И именно они делают нашу жизнь, наверное, такой четкой и организованной и вносят порядок не только в дом, но и в целом в нашу жизнь. И я сегодня говорю именно о утренних рутинах, но, конечно, есть отдельно и вечерние рутины, у кого-то есть дневные, но в любом случае что-то повторяется, и у каждого человека рутины могут быть разные. Мне будет интересно послушать, у кого какие обязательные вот такие ритуалы, утренние, вечерние. Ну а к моим утренним рутинам я отношу, во-первых, проветривание комнаты, спальни, как вы уже поняли. Потом я обычно привожу в порядок себя. Пусть я не крашусь каждый день, не делаю каких-то сложных причесок, но все-таки обязательно умываюсь, да, по возможности душ, обязательно уход за лицом, руками и как-то прибираю волосы. Конечно, дома удобнее, когда они собраны, но это тоже требует хоть и минимальных усилий, но все равно уже вносит какую-то организованность, и сразу чувствуешь себя достаточно собранным человеком и готовым вершить много-много разных полезных дел. Дальше я обычно привожу в порядок ванную комнату. Стараюсь делать это сразу же, когда я туда зашла, ну, по крайней мере, между какими-то процедурами, да. То есть протереть зеркало не составляет большого труда, я не пользуюсь никакими специальными моющими средствами для зеркал, просто тряпка для стекол и зеркал, и все. Это занимает меньше 1 минуты. Протираю раковину, если там какие-то загрязнения, смеситель. Спрашивали, кстати, меня, как часто я пользуюсь какими-то тоже средствами для раковины. Я смотрю по необходимости. Если сегодня, в принципе, не нужно было что-то такое сильно здесь отмывать, то я просто воспользовалась губкой с жесткой стороной, и малейшие загрязнения все отошли. Если я вижу, что мне нужно что-то посильнее здесь потереть, я могу взять жидкое хозяйственное мыло или какое-то помощнее моющее средство и им воспользоваться. То есть прям какого-то графика такого в этом плане у меня нет. Смотрю вот именно по необходимости. Также в порядок привожу унитаз. Я заранее уже залила туда моющее средство и приведу его в порядок уже за кадром. И одной из рутин в ванной комнате я считаю стирку. Обычно я вещи грязные складываю в стиральную машинку с вечера, чтобы с утра этим не заниматься. А утром уже просто включаю машинку, она стирает. Очень стараюсь сделать это именно с утра, чтобы где-то, не знаю, в обед уже отправить, ну, даже раньше обычно получается, отправить постиранные вещи в сушильную машину, чтобы не затягивать и к вечеру не оставлять разбор вещей после сушки, раскладывание по шкафам, чтобы все это успеть сделать, ну, вот как-то до вечера хотя бы. Ну и привожу в порядок, конечно же, спальню, заправляю кровати, нашу детскую, и буду включать робот-пылесос. Если честно, вот эту рутину я сейчас активно внедряю в свою жизнь, чтобы она выполнялась, как и большинство остальных, прям на автомате, потому что нет такой у меня привычки, а мне очень хочется ее заиметь. Я себе распределила дни, в которые я включаю робот-пылесос на 1 этаже, другие дни на 2 этаже. И, конечно, нужно тоже совсем немножко времени, чтобы просто некоторые вещи там поднять, например, с пола, что-то откуда-то отодвинуть, чтобы ему прибраться. Но все-таки робот-пылесос это очень хороший помощник в доме. И вот я сейчас буквально чуть больше недели, да, контролирую, например, этот процесс, и, честно, прям стало заметно чище. Очень он выручает.
Ну а вообще можно, конечно, выписать все свои рутины и потихонечку, например, дополнять этот список, да, своими какими-то желаемыми делами. Можно завести трекер привычек и в течение месяца, например, взять одну-две привычки прям под контроль и отмечать каждый день. Когда это войдет уже в привычку и станет выполняться на автомате, то, конечно, можно ничего не вести, и это будет точно так же делаться, как и почистить зубы. Еще к обязательным рутинам я отношу, конечно же, домашнюю одежду. Сегодня я здесь в халате, но все-таки домашняя одежда, она тоже очень организует, потому что, правда, честно, в халате прям более расслабленное состояние, хочется забраться куда-то на кроватку, на диванчик, под пледик и, собственно, ничего не делать. А домашняя одежда, она уже организует. Ну и на втором этаже я закончила. Очень мне нравится наше новогоднее оформление. Если честно, нисколько не надоело, хотя нужно уже скоро убирать декор, но пока прям с удовольствием на него смотрю и каждый раз любуюсь. Ну и, конечно, еще одной обязательной утренней привычкой, рутиной является завтрак. И видео я это снимала в четверг. Это был первый учебный день у старших детей. Макар у меня здесь в школе уже, а Ярик с утра был на тренировке, но на него я завтрак тоже готовлю, потому что он рано уходит в бассейн, а потом приходит голодный и как раз кушает вместе со мной и с Савой. С Савой в сад мы не ходим с начала декабря, в принципе, чувствует он себя уже хорошо, садик тоже открыт, просто нам нужно собраться как-то до поликлиники, до врача, до педиатра дойти, чтобы взять справку. И да, я думаю, начнем снова ходить. В принципе, он вспоминает про сад, говорит, да, пойду, пока еще так хорошо настроен, в общем, не нужно это терять, этот настрой ребенка. Так, и да, здесь показываю еще одна обязательно рутина. С утра пью воду. Вот это, кстати, рутина, привычка вошла очень плотно в мою жизнь. Не могу теперь прям с утра встать и не попить воды стакан. Так что это очень полезно для здоровья, для запуска организма, для запуска метаболизма. Вот, поэтому всем советую, кто так не делает, и потом, правда, по-другому даже не сможете. Так, на завтрак я уже поставила кашу. Так как себе с вечера сделала чиа-пудинг, небольшую порцию, у меня здесь семена чиа, я залила кокосовым молоком, и за ночь они разбухли, и здесь в креманку вылила перемолотую клубнику, я ее тоже с вечера достаю, она замороженная у меня в морозилке, и просто с утра в блендере перебиваю. Немножко добавила сиропа агавы для сладости и сверху посыпала миндальными лепестками. И так как я понимала, что каши сегодня есть не буду, то решила детям сварить рисовую, они ее очень любят, но обычно, когда я ем кашу, то варю геркулесовую, и дети тоже, собственно, едят геркулесовую, так что сегодня решила немножко разнообразить. Еще за кадром приготовила нам с Ярославом по яйцу, делаю в микроволновке в форме специальной. Очень мне нравится, ни разу не взрывалась, знаю, что такое бывает, но нужно выставлять правильное время и мощность на микроволновке, менять, чуть меньше ее ставить. И намазываю бутерброды, нам тоже с Яриком, бутерброды на хлебцах с куриным паштетом. Ярослав у меня с удовольствием такие ест, вообще паштет ему очень нравится, это паштет фирмы Сетра, у него достаточно хороший состав, по сравнению с его конкурентами, да, и аналогами, там и шкурки всякие бывают, а здесь все более-менее чисто. В общем, я считаю, что вместо колбасы детям на бутерброд, конечно, это лучше. Но, конечно, домашний паштет надо бы приготовить тоже. Это будет в разы полезнее. У меня здесь уже каша приготовилась. Я добавила масло уже в готовую кашу. Я ставила немножко на плите, чтобы она дошла. И обычно у меня дети едят либо с вареньем, либо с ягодами. Но сегодня ничего не было, а был банан. С бананом, кстати,
кстати, они тоже очень хорошо едят, поэтому порезала. Ну, такой вот у нас завтрак получается. У меня чиа, яйцо и бутерброд. А у детей каша, у Савы еще булочка с маслом, батон, а у Ярика тоже бутерброд с паштетом и яйцом. И всем, кто сейчас кушает, приятного аппетита! А еще, когда делилась с вами своими планами на год, то обмолвилась, что хочу опять внедрить регулярные, прям именно ежедневные зарядки в свою жизнь. Да, было у меня такое, но потом как-то декабрь, вся эта новогодняя суета немножко ушло на второй план. И, в принципе, у меня сейчас все для этого есть. Это самодисциплина, контроль, ну и, конечно же, лучшие тренеры на FitStars. И хоть многие мне и писали, что Таня, хватит уже худеть, но в планах у меня еще есть пара-тройка, ну, наверное, все-таки 2 лишних килограмма, которые мне все-таки хочется сбросить. И, конечно, умеренная физическая активность мне в этом поможет. А когда я добьюсь своего результата и перейду уже окончательно на поддержание, то добавлю более интенсивные тренировки для создания и поддержания рельефа, да, и тонуса тела. Тренировки на FitStars небольшие, они всего от 7 до 30 минут в день, и никакого дополнительного оборудования не нужно. На FitStars почти 1500 разнообразных тренировок по 97 программам. Это и похудение, растяжка, зарядки, йога, зумба, пилатес и многое-многое другое. Не нужно вообще никакой подготовки специальной. Подходящую тренировку, мне кажется, подберет себе как новичок, так и профессиональный спортсмен со стажем. А еще у них есть тренировки для детей от 3 лет в игровой форме. Мне кажется, это отличный способ, да, приобщить ребенка к физкультуре. Также на платформе есть раздел питания с рецептами, расчетом калорий и целым курсом об основах рационального питания. Как вы знаете, правильное питание – это тоже основа основ, и это не менее важно, чем тренировки. А еще у них недавно появились курсы на тему здоровья, тела и ухода за собой, которые тоже входят в подписку. У меня оформлена безлимитная подписка, и вам советую именно этот вариант. Это действительно выгодно, а тренироваться дома удобно, потому что не нужно подстраиваться под расписание тренера, например, да и вообще тратить время и силы на дорогу. А по моему промокоду будет действовать скидка 70%, и безлимит будет стоить 6990 рублей. А все, кто оформит подписку с 1 по 31 января, участвуют в беспроигрышном розыгрыше наборов здорового питания на целый месяц от Level Kitchen и других приятных бонусов. Всю информацию я оставлю в описании к видео. Давайте тренироваться вместе, а я буду регулярно делиться своими результатами с вами. А почему ха-ха-ха, Вава? А? Что? Ох, лучше не переводить. А ты кто? Чего ты? Не поняла. Кто? Мальчик? Это что значит? Это что-то значит, но, Сав, не могу понять, что это. Я бух-бух. Ты бух-бух, да? Я бух-бух. Эй, бух-бух. Сава, тебе нравятся гирлянды? Да. А что такой суровый-то? Я. Большой ты? Да. Или ты малыш, Сава? Большой? Да. А я думала, ты малыш. Твой. Большой? Ага. Снесешь скоро все гирлянды-то у мамы тут, да? Нет. Нет? Красивые лампочки. Там. Нас дома. У нас дома, да. Это нас дома. Да. Нас. Это дома. Пойдем гулять. Что, энергии некуда деть? Нет.
Нет? Ну пойдем на улицу. Привет! Мамы. Что еще? Да. Ну поехали. Давай, держись. Сам ты смешной. Вытри ему слезу-то у носа. Оп. Все, едем дальше? И еще хотела вам показать планер, который себе приобрела, заказала на Wildberries, и еще не удержалась, много разных штучек. Ну, может быть, это и немного, но если мне сравнивать с тем, что у меня было, точнее ничего не было, то теперь у меня стало много всего, разные интересные наклейки, декоративные какие-то бумажки, вырезки, бумажный скотч для оформления, в общем, ежедневника. И я решила сесть его заполнить. Знаете, думала, быстро у меня получится. Вот здесь показываю такой набор. Это бумага, она такая плотная, как для скраббукинга. В общем, что-то из серии прям детских, девчачьих, как это называлось-то, не альбомы, а дневники, по-моему, да, когда записывали всякие секретики, ну, вот прямо такой творческий порыв, мне кажется, у меня здесь произошел. Кто-то скажет опять, наверное, ну, вообще, что такое и есть, ерундой занимается, но, знаете, я, когда забрала заказ с Wildberries наклейки, вот эти бумажки тоже там заказывала, и будет еще блокнотик, вот с краю там лежит с наклейками, их на Сималенд заказывала, то я просто как ребенок, знаете, как маленькая девочка сидела и разглядывала, трогала, наслаждалась вот этой всей красивой канцелярией, наклеечками. Просто когда перед 1 сентября, наверное, мне покупали, я ходила с мамой, выбирала там тетрадки, ручки. Вот я смотрю, у моих парней сейчас такого нет. Им как-то все равно, где и чем они будут писать. А я, как девочка, очень любила это все. И вот здесь тоже, когда заказала себе вот эти наклеечки, прям вспомнила себя ребенком, как сидела, получала удовольствие от таких маленьких, казалось бы, да, совсем таких простых вещей, но было очень приятно. Вот, и думала я, что заполню сейчас так быстро-быстро дневник. Вообще этот альбом, он в точку, мне нравится именно такой формат, именно для вот такого вида как бы записи, которые я буду в нем делать, и для такого оформления. Мне кажется, он наиболее подходит для этого, нежели клетка, либо линия, либо просто пустые листы чистые. Вот. И буду я здесь делать разные списки. Не знаю, интересно кому-то или нет. Сегодня, конечно, ничего такого не сделаю. Думала, быстро у меня получится оформить, и что-то из разворотов со списками я уже сделаю. Но на самом деле процесс достаточно длительный, особенно мне с непривычки пришлось посидеть много времени. Ну, у меня много не было, около часа, наверное, я здесь потратила, потому что одно попробуешь, другое. Вот фломастеры, кстати, эти не очень подходят, хотя бумага в блокноте плотная, но они перепечатываются на другую сторону. Мне пришлось здесь заклеить один лист, ну, такой, ничего, плотный получился как бы разворот, как раз с надписью, да, 2023, цифра года, вот, и дальше уже я здесь тоже заклеила немножко, там все-таки остался след от фломастера. И вот такие разные наклеечки, есть мотивирующие надписи, есть просто симпатичные картинки. В общем, все это так мило, приятно, и, конечно, в будущем это, ну, облегчит какое-то планирование. Не знаю, заинтересует кого-то или нет, но я сама просто в последнее время прям залипала на нескольких видео по
оформлению подобных блокнотов. И очень интересно, какие люди делают развороты, как оформляют. Все это, ну, правда, меня прям очень заинтересовало. Вот. И, конечно, я сегодня сделала только надпись вот 2023, оформила такой мотивирующий, немножко симпатичный коллаж и напишу календарь на весь год. Я разделила его по временам года, ну, цветовым таким решением, и сбоку от каждого месяца пропишу основные даты. Даже на первый взгляд не все напишу, но просто то, что пришло вот сразу же в голову. Там в основном дни рождения, и это уже упростит, знаете, момент потом месячного планирования. Можно открыть такой календарь и быстренько перенести нужные даты в месячную разлиновку. Ну и показываю, что сегодня я сделала. Вот так у меня получилось. Буду дальше обязательно делать развороты, выделять время. Знаете, я отвожу это время как время для самой себя, для удовольствия. Мне действительно это в радость доставляет прям какое-то наслаждение. Ну и, конечно, в конце я еще сделала вот такую разлиновку. Честно скажу, я без нее как без рук. Если в каникулы еще более-менее обходилась, то сейчас, ну, вообще никак. Основные моменты тут записываю, да, и посещение куда-то, записи, ну и в плане Ютуба тоже договоренностей мне, конечно, удобно вот такой вот использовать. Очень я к этому привыкла. И еще хочу показать заказ из интернет-магазина «Любимый Василек». Давно ничего у них не заказывала. Здесь кое-что для меня, кое-что для дома и в подарок для одной девочки заказала. Оставлю все ссылки на сам магазин, на соцсети в описании к видео. Если кого-то что-то заинтересует, обязательно заглядывайте. Заказала я вот такую большую скатерть. Шили мне ее по индивидуальным размерам. У нас очень большой стол, и я заказала ее длиной 3,40 на разложенный вариант стола, да, с максимальной длиной в 3 метра. Скатерть чисто белая. Мне кажется, она вообще просто универсальна. Это, по-моему, лен 100%. Подойдет на любой сезон, мне кажется, к любой сервировке. На большой новый стол у меня еще не было такого. Я поняла, что она мне нужна, так что показываю. Вот немножечко просвечивает на свету. Один край, то есть не обработан, да, вот такая вот кромка ткани, а второй просто аккуратненько подшит. Есть у них на сайте варианты и с кружевом, и круглые, всякие разные, но вот я подбирала по своим размерам. Дальше у меня здесь заказ, как уже сказала, для одной подросшей девочки. Заказала ей в подарок, потому что был недавно день рождения, она переезжает из детской кроватки в чуть более подросшую, поэтому нужно было заказать спальные принадлежности постельные. Это одеяло полутораспальная уже, подушка 50 на 70 и комплект постельного белья. Одеяло выбрала все-таки детское, оно так и называется, детское одеяло, но размер уже, конечно, такой нормальный, как раз обычно полуторка. Приходит в таком хэбэшном чехле, затянуто. Одеяло мне понравилось, 100% хлопок сверху, прошито все хорошо. Я взяла всесезонное, было, по-моему, еще потеплее, потолще, но мне кажется, что вот такого варианта, в принципе, достаточно, потому что, ну, не очень холодно, и дети обычно не очень любят сильно теплое одеяло. Подушку выбрала вот такой вот, размер 50 на 70. Есть, кстати, разные наполнители из этой же серии. Приходит в такой красивой коробке, мне кажется, отлично подходит как раз в качестве подарка. Подушки подобные были у меня у детей, я уже заказывала такие, хорошо с ними все, сколько вот эксплуатируем, вообще никаких проблем нет. Вот, показываю содержимое, да, основные характеристики, тоже ткань ХБ 100%, подушка белая, не будет просвечивать под светлым постельным бельем. Вообще мне очень понравилось, достаточно
высокая, мягкая, хорошо возвращается в форму. Единственное, я задумалась, может быть, для 3-летнего ребенка немножко высоковато, но я думаю, мама там разберется. И если нужно, как я, тоже вынет немножко наполнителя, как я совушки делала. Ну и заказала комплект постельного белья. Это ткань перкаль, тоже полутораспальная, соответственно. Не буду уж распаковывать. Вот такие симпатичные фламинго. Мне кажется, перкаль это отличный вариант по соотношению цены-качества. Ткань очень плотная, износостойкая. Из всех комплектов, которые у меня есть, мне вот она нравится больше всего. И еще для себя заказала теплый костюм, потому что тот, в котором я ходила, с плеча мужа сдернула. Он был 48 размера и был там мне немножко свободен, а после того, как я похудела, ну, стал вообще неприлично болтаться возле меня. Действительно, прям вокруг. И выбрала не отдельно штаны и толстовку, как раньше выбирала, а прям одна единица, это вот костюм. И мне показался он чуть-чуть потоньше, наверное, это двухнитка, а те, которые отдельно продаются, по-моему, называется Арктика, там 3-нитка, и они чуть потолще. Но это тоже с начесом, тепленький. У меня 46 размер, я думаю, подойдет на высоких девушек, потому что у меня манжеты внизу на штанах подогнутые, ну и толстовочка тоже достаточно длинновата. Но вообще, я смотрю, даже на 46 размер, наверное, так свободно на мне сидит, наверное, пора мне в свой родной 44 возвращаться. Так что вот такой у меня был заказ в этот раз из интернет-магазина «Любимый Василек». Ссылки все оставлю в описании, обязательно заглядывайте. Ну и возвращаюсь к домашним делам, знаете, к графику, к режиму. Поняла, что вот взрослый человек, но тоже очень мне нравится, как говорят и детям, да, все вот эти мероприятия, какие-то лишние телодвижения не особо полезны, так скажем, потому что стабильность, она вот и есть стабильность. Как вот в начале видео говорила, да, рутины это вот прям основа основ, так и режим наш тоже. Сразу же как-то сбивается и сон, и у меня вот, например, в течение дня водный режим сбился. Ну, в общем, много недостатков, что уж тут говорить, каникулы немножко выбили из колеи. Ну все, возвращаемся в нормальное русло, в рабочие, да, в трудовые будни. Саву осталось еще в садик отправить, но это все-таки уже так. Ладно, он то ходит, то не ходит, я уже к этому привыкла. Ну, точнее, пока еще не привыкла, что он уходит. Вот. И нужно мне было погладить белье. Гладила, наверное, последний раз в декабре. Вот так вот, чтобы много всего. Конечно, приходилось что-то погладить, просто доставала отпариватель и прям на кровати гладила, вот, а так, чтобы все вещи достать с гладильной доской, такого еще не было в январе, так что исправляюсь, поднакопилась тут, ну, вы знаете, что я особо не глажу, в основном у меня только рубашки, брюки, ну, конечно, у меня их много, у старших сыновей, у мужа, и есть что-то такое из трикотажа, когда, например, я не успеваю сразу же разобрать сушильную машину, и белье там, допустим, полежало и остыло. Если я не успела разобрать его и аккуратно сложить в теплом состоянии, то оно заминается и приходится, конечно, потом гладить. Ну, ничего страшного. Сейчас вот на улице было очень прохладно в последнее время, и, наверное, тоже спросите, почему я все в теплых кофтах. Я очень теплолюбива. Да, мальчишки мои могут в это же время ходить рядом и босиком, и в шортах, и даже там без маек, но я люблю и на ноги что-то теплое надеть, носки, тапочки, ну и сверху тоже. Так что тут каждый на себя ориентируется и смотрит. Так что глажка мне тоже сейчас в удовольствие. Пока зима, пока дома не жарко, но вообще у нас где-то 21 градус сейчас. Вот. И хотела ответить на вопрос, еще задавали мне в комментариях под предыдущим видео по поводу камина. Мне кажется, очень интересный вопрос, потому что раз мы делали кухню-гостиную, и, кстати, да, я когда говорила о планах наших, да, про именно кухню-гостиную, то я показывала, по-моему, дизайн-проект. Мы изначально планировали сделать там
просто гостиную, и в проекте у нас как раз был камин в гостиной. Вы знаете, когда мы строили дом и были мысли о ремонте, муж полностью сказал мне: так, делай вот как тебе нравится, как ты хочешь, но у меня есть два основных момента, которые хочется воплотить в жизнь. Он очень хотел окно сделать в санузле, ну, мы, собственно, его и сделали. И он очень хотел камин, вот честно. И да, я сначала согласилась, как бы на тот момент у нас было 2 детей, мы не рассматривали переделку старой кухни, да, и думали, что у нас в гостиной будет только гостиная, но вот сразу же не сделали, видно, что-то пошло не так, и отложили этот момент, да, и потом уже приняли решение такое совместное тоже, что будем убирать кухню и будем делать кухню-гостиную. Ну и мне не очень как бы, ну я не видела просто там камин, если честно, в нашей вот кухне-гостиной, уже именно в качестве кухни, да, ее используем. А если говорить про декоративные камины, ну вот как раз был вопрос, да, почему мы не сделаем декоративный камин, тоже очень красиво. Декоративным, сразу скажу, мы не хотели оба изначально. Честно, я вообще не очень люблю что-то декоративное, то, что просто выполняет какую-то зрительную функцию, но не несет никакой активной такой вот смысловой, да, как бы вот основной нагрузки. Ну, потому что не знаю, по мне декоративный камин, я не хочу никого обидеть, да, знаю, что у многих есть и многим нравится, но я воспринимаю это примерно как: а вроде хочется рыбок завести, а давайте купим аквариум, да, а давайте купим аквариум, но запустим туда электронных рыбок, да, не настоящих, ну ведь за ними тоже нужно ухаживать и еще что-то, ну вот как-то так, честно, именно просто в качестве камина там красиво поставить свечи, разложить какую-то такую елочную гирлянду, может быть, в Новый год, ну это точно не тот случай, когда нужно делать декоративный камин, ну по крайней мере, еще раз говорю, это у нас так, мы для себя решили, да, мы изначально очень хотели камин настоящий, и вот сначала нас финансовая сторона как-то тормозила, потому что у нас высокий достаточно дом, а трубу нужно было выводить на улицу, и поднимать ее нужно выше конька дома, и там цифра получалась просто, ну, очень приличная, даже за одну трубу, не говоря уж о самой топке и кладке. Но мы ездили, ходили, смотрели в магазины, все это изучали, но вот все это откладывалось, и потом уже когда приняли решение делать именно кухню-гостиную, то, конечно, мы уже оба понимали, что там камина настоящего не будет, и, в принципе, пришли к этому мнению и все воплотили в жизнь. И, надеюсь, я ответила на вопросы. Если кого-то что-то интересует, тоже также спрашивайте, потому что иной раз, честно, не знаю, что вот на таких вот видео отвечать, о чем говорить, а вы задаете вопросы, и вообще, знаете, бывает такое, что подмечаете в комментариях такие вещи, которые я так мимоходом говорю, а вы говорите: спасибо, это же так классно, действительно, как я сама не додумалась. И порой задумываешься, что еще можно такое как бы рассказать, донести, да, потому что многое мы делаем в своей жизни что-то на автомате и действительно уже не задумываемся об этом. А для кого-то это прям, ну, прям открытие дня может быть. И тоже просили меня рассказать о моем гриле. Покупала его в декабре, не реклама, сразу говорю, очень его хотела. Выбирала хорошо, но, честно скажу, взяла такую модель, как у меня у подружки, она мне очень советовала, несколько лет она им пользуется, очень довольна. Здесь панель немножечко такая в воде, так что не пугайтесь. Вообще панели съемные, есть 3 варианта, есть такая для вафель, гладкая панель для блинчиков, оладушек, овсяно-блинов, ну и, собственно, гриль. Снимаются они достаточно легко, нажатием на кнопку, точно так же легко возвращаются на место, так что без проблем можно снять, помыть и переставить на нужный вариант панели. Заказывала я электрогрили на Озон, сразу говорю, стоит не бюджетно, но очень мне его хотелось, правда, потому что большой, функциональный, есть возможность разложить
панели на 180 градусов и, не закрывая, использовать просто всю площадь, сразу же 2 поверхности, что увеличит, конечно, объем как бы пищи, которая там готовится. Для начала работы нужно включить в розетку, нажать на кнопку, чтобы красным загорелось, и выставить нужную температуру. Здесь, видите, крутилки такие, верхняя, нижняя панель. Для каждой панели отдельно крутилка. Там либо вафли, либо температура. Есть еще какая-то вот в середину нужно нажать, там что-то на английском написано. И нужно ждать, пока нагреются панели. Какой выбрать режим, насколько поставить, все это смотрю в приложении. Есть мобильное приложение, очень удобное. Все там легко и просто. Можно у мяса, например, выбрать толщину, количество, степень прожарки, разные виды мяса. Тут и рыба, и овощи, и вафли, и все-все-все. То есть там показывается, например, вот я сегодня делаю свинину, мне нужно поставить на 230 градусов, буду готовить с закрытием, да, режим закрытого гриля. И поставлю, по-моему, на 4 или на 5 минут, но свинину готовлю здесь первый раз, скажу сразу, мне показалось, что можно было чуть поменьше поставить температуру. Я ее заранее посолила и соевый соус добавила для маринада и чеснок. Все, у меня панели, они нагрелись, я положила мясо, закрыла. Сзади, кстати, есть вот такой лоточек для сбора лишнего жира, да, который вытекает в процессе готовки. Ну и на самом гриле тут написано вот приложение, где скачать, и все можно посмотреть. Время вышло, время готовки, и вот у меня, еще раз говорю, либо 4, либо 5 минут ушло на это. Приготовились отличные вот такие вот стейки. Детям очень понравились. Сава вообще такое мясо с удовольствием ел. Ну, у меня еще тут спагетти были и просто огурчик порезала. Такой ужин для мужчин у меня получился. Ну, видео мое на этом подходит к концу. Я надеюсь, что вам было интересно, полезно. И спасибо большое, что досмотрели до конца. Увидимся с вами в новых роликах. Всем до встречи и пока-пока!